Иван Бунин. Надежда. Есть несравненная прелесть в этих осенних днях, серых и прохладных, когда, возвращаясь из города на дачу, встречаешь только одних ломовых, нагруженных мебелью прочих запоздавших дачников. Уже прошли сентябрьские ливни, переулки между садами стали грязны, сады желтеют и редеют, до весны остаются наедине с морем. Вдоль дороги среди садовых оград и решеток только и видишь теперь, что закрытые фруктовые лавки, будки, где продавали летом воды. По всему пути от дорогих вилл и до выбеленных и звездкой домишек на отдаленном каменистом побережье видишь раскрытые балконы, увитые длинными сухими ветвями дикого винограда, закрытые ставни, наглухо забитые двери, завернутые в рогожу нежные южные растения. И чем дальше от города, тем все тише и безлюдней. Паровик ходит уже редко, и требовательные свистки его на остановках далеко отдаются в чистый воздух. Шагаешь вдоль пути между садами и слушаешь. Вот паровик где-то остановился и 2 раза жалобно и гулко крикнул. Но где, близко или далеко, не скажешь. Свисток похож на эхо, эхо на свисток, а замерло то и другое. Растаял удаляющийся шум за садами. И опять ничем не нарушаемая тишина. Не спеша шагаешь по шпалам, сердце бьется ровно. Идти и дышать осенней прохладой легко и сладко. Остаться бы тут до весны, слушать по ночам шум бушующего в темноте моря, бродить по целым дням на обрывах. Образ одинокой женщины на террасе зимней виллы рисуется воображению. Каждая аллея тополей с синевой моря в пролете зовет в свои ворота. Мы шли и заглядывали в такие аллеи, любуясь старыми мраморными статуями среди цветников и деревьев, желтыми листьями, которые покрывали садовые дорожки и ступени балконов. День был серый, спокойный, прохладный. В свежем воздухе сыро и крепко пахло морем. Море выглядывало то там, то здесь из-за кустов и деревьев. Оно наполняло своим присутствием всю окрестность. Его свобода и дыхание чувствовались все время и всюду. Помнишь мраморную нимфу в чьем-то большом запущенном парке, что так задумчиво сидела на глыбе камня среди фонтана? Летом, когда парк был тенист и зноен, когда солнечные пятна осыпали нимфу, из камня со всех сторон бежало множество холодных и чистых ключей, и, склонив голову, нимфа слушала их непрестанное журчание. Теперь оно смолкло, в садах было свежо, тихо, и сквозь низкорослые акации, сквозь ветви обнаженных тополей кустарники цвета земли свободно чувствовался пустынный простор морского побережья. Мы шли, а воздушно-голубое море все шире открывалось то там, то здесь за деревьями и красными черепичными крышами дач на обрывах. И как раз в то время, когда мы дошли до того места, где сады вдруг расступаются, где всегда внезапно останавливаешься, пораженный простором далей, почти на черте горизонта увидали мы паруса надежды. Уже вечерело. И среди спокойных серых облаков, длинными грядами закрывавших небо, появились оранжевые оттенки, признак того, что холодеет. К горизонту было светлее, а прохлада после дождей и без того очистила воздух и необыкновенно расширила дали. В море был штиль, и оно развертывалось безграничной равниной нежно-зеленой, отчасти сиреневой стали, которая смелым и вольным полукругом касалась вдали неба. Внизу по извилистой линии заливов зеленая вода была так прозрачна, что даже с обрыва видны были темно-лиловые спины камней под нею. Дальше ее поверхность кое-где морщилась, как поверхность шелковой ткани,
под набегавшим легким ветром, доносившим до нас свежий морской запах. А еще дальше спокойный простор моря убегал к горизонту длинными и тонко начертанными полосами течений и оттенков. У горизонта они терялись. Казалось, что за горизонтом снова начинаются спокойные водные поля. Но, должно быть, там, где была надежда, был ровный попутный бриз. И ярусами подняв свои паруса, сузившись в отдалении, надежда, как сказочная плавучая колокольня, четко серела на той зыбкой грани, где море касалось неба. Она была одна и необыкновенно подчеркивала эту ровную ширь, во всей полноте воскрешая своими парусами поэзию Старого моря. И даже с прибрежья, несмотря на огромное для глаза расстояние, видно было какое-то славное сильное судно, изящное, гордое, точно королевский бриг. Летом оно вернулось из Австралии, и мы встретили его как друга, смотрели на него как на живое. Сколько стран и морей видело оно, сколько океанских волн омывало его острую высокую грудь. Гавань была переполнена судами, но все это были тяжелые неуклюжие пароходы, дымившие черными приземистыми трубами, нагруженные черепицем, железом, хлебом, бочками, по целым дням грохотавшие лебедками. Они знали только свои грузы, а на надежде странствовали, учились молодые моряки, и как выделялась в этом плавучем городе судов легкая вольная надежда, входившая в гавань под 6 рядами своих парусов. Теперь она снова покидала нас. И все, о чем мы так юношески мечтали в те дни, глядя в море, вечно что-то обещающее за своими зыбкими горизонтами, все, чем оно волновало нас и в этот осенний день в тишине опустевших дачных садов, все с необыкновенной силой охватило нас при виде далекой надежды. Коснувшись горизонта, она вырезалась и как бы застыла на нем. Куда она держала путь? К югу, к Босфору, Средиземному морю. Завтра перед ней откроются более нежные дали, тонко засияют новые берега. Стройная, одинокая на последней грани моря, она удалялась незаметно, но неуклонно. И уже новые горизонты развертывались перед теми, которые были над ней. Ночью, когда набегающий ветер беспокойно и осторожно, точно ища чего-то, шелестел сухими ветвями дикого винограда на нашем балконе и доносил полусонный шум волн, я все еще провожал надежду на ее пути в темное море.